восклицать, друг другом восхищаться. Высокопарных слов не надо опасаться. Давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все в любви, счастливые моменты. Давайте горевать и плакать откровенно, то вместе, то поврось, а то попеременно. Не будем придавать значения злословию, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, чтоб, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем, друг другу потакая. Тем более, что жизнь короткая такая. Историческое событие происходит на сцене Зиндери. Столько юбилеев в один вечер. Браво!